Дневной сон. Хорошо ли это? Для здоровых людей дневной сон до 30 минут помогает взбодриться, восполнить силы, особенно при пасмурной погоде или монотонной работе. Однако сон 60 минут и более может нарушить режим сон-бодрствования и нанести вред здоровью. Если вы более 3 раз в неделю испытываете дневную сонливость, обратитесь к сомнологу. Возможно, уже за одну консультацию вы найдете решение этой проблемы.